А сегодня вообще нужно экономиться весь день, потому что завтра ехать обратно. И пусть зашкаливает. В общем, хотел ногу сохранить на завтра. Да-да-да, сохранил вообще. Все, догнал меня ураган. Просто деревья валят. Ломай, как говорится, ломай меня полностью. Но пока что он меня не сломал, этот дождь. Привет, друзья. Я в самом центре Шадринска. Площадь. Все здесь. И отсюда начинается мой маршрут в Курган. Это 140 километров по прямой. Но, естественно, я не поеду не по асфальту. МТБ. А завтра поеду обратно. Вот такой маршрут я уже совершал в 2018 году. Ну, то есть уже 5-6 лет прошло с того момента. Все, думаю, повторю. И вот неожиданно этот день настал. Довольно-таки поздно. 12 часов, уже даже пол-первого, наверное, по делам. То есть с делами замотался, поэтому поздний старт успеть бы. И успеть бы до вон тех вот туч, когда начнется дождь. Поэтому сейчас меньше разговоров и погнали. Там по пути уже расскажу все подробности и прочее. Ну, такая вот сумочка. Поехали, все. Вот Стелла остается сзади, из города я выехал. Сегодня еще один фактор — это ветер. То есть поздний старт плюс ветер довольно-таки сильный. Да, сейчас участок, он будет попутный мне, примерно километров 15, наверное, 20. А потом до самого Кургана будет боковой. Местами боковой попутный, местами просто боковой. Ну, там встречный немножко. Там все равно дорога петляет, как бы не прямая. Вон там вот город внизу. В общем, трудностей много сегодня, но я раз решил, еду, значит еду. Веселее будет. Пока что идет вот такой вот условный асфальт, но недолго. Потом на грунты уйду. В основном-то будет щебенка вдоль ЖД маршрут. Первая десятка пока. И пульс небольшой. Стараюсь за пульсом следить, потому что сегодня не то что разложиться, сегодня нужно и проехать вторую дистанцию хорошо, часть. А сегодня вообще нужно экономиться весь день. Потому что завтра ехать обратно. Так, опасно. Тут такая дорожка, что асфальт не асфальт. Поэтому сегодня всю дистанцию нужно контролировать пульс, чтобы на завтра осталось хоть что-то. Вот такой вот ветерок меня гонит. Сами смотрите по луже, какие волны. Но в скором времени он станет боковым, и мне уже не будет так весело. Поэтому сейчас максимально медленно еду. Ну, по пульсу, в смысле, вот там 109, 120. Максимально экономлю силы.
накат минимальный по этой дороге, не знаю. Нет уверенности, что я проеду там вообще. Потому что тут пару тракторов проехала и все, и тишина. Дорога еще в этом году не катанная. Так и поля еще не сеянные. В прошлый раз я здесь ездил летом, там в середине лета, август был или июль. Было более-менее все раскатано. А сейчас тут как бы дорога-то не сильно. И боковой ветер. Лебеди летят на запад. Им тяжело против ветра. Я их понимаю. О, косуля. Раз, раз, раз. Две косули. Вот такие вот просторы. Вот меня понесло куда. Захотел приключений. Ни дороги, ничего нет. Зато ветер есть. И косуля. Дорога есть, говорили они. Я с ними соглашался. Я вижу поселение, все, дорог нету. Просто напрямки еду. Фу, духподъезд спасает. Ну и ноги убиваются тоже. Какие же долгие эти метры до домика. Вроде вот рядом, а едешь на последней сзади. И пусть зашкаливает. В общем, хотел ногу сохранить на завтра. Да-да-да, сохранил вообще. Фу. Прям сохранил, так сохранил. Всем бы так. О, выезжаю. Фу. Да уж. Хорошо я поездил. Не могу я без приключений. Опять поехал в какие-то дебри. Там была асфальтная, ну как щебеночная дорога, можно было проехать. Но нужно было давать крюк, примерно километров в 20, неинтересный крюк, то есть там по щебенке просто туда-обратно. Поэтому я решил все-таки выехать на дорогу, которая меня интересует. Ну и выезд опять, соответственно, уже веселый. Там уже и приходилось прыгать через овраги и прочее. В общем, интересно. Очень интересно. Яндекс.Навигатор. Все ноги задрал, пока выбирался. Ну и ботинки в мясо. Эх. Еще 11 километров такой дороги. Что-то я в поле подспотел, жилетку расстегнул. Сегодня довольно-таки жаркий день. Не знаю, наверное, подгорю на таком солнце, да еще и с ветерком. Но завтра уже всего плюс 11. И тучи будут. То есть будет холодно завтра. А так-то тучи, да, рассеялись сегодня. Вот такое вот палящее солнце. Загар мне 100% обеспечен.
Чтобы понимали качество дороги. Вот это насыпь справа, там сверху дорога, а это объезд. Для дороги нужен объезд. Ну вы поняли. И я немного заехал в цивилизацию. Уже, между прочим, 3 часа еду. 65 километров. Немного цивилизации. Надо в магазин, у меня уже питья нету. Ни еды, ничего нету. Хорошо я там в полях так покатался. Тут изотоник разливной продают. Сейчас Миас переедем. Вот, собственно, и Миас. Наконец-то начинается лесной участок. Без асфальта, конечно, тут только начало, просто дальше-то там пески будут и прочее. Но главное, что лес. Пока подъем идет. Вот набираю высоту. Наконец-то лес. Причем на грани того, что будет грязь. Вот видите? То есть песок еще мокрый, но он при этом не превращается в грязь. Немножко липнет, но ничего страшного. Здесь вот лужи обычно бывают на этой дороге. Но пока что хоть тут мне повезло. Вроде как нормальные пески. Не сильно зыбкие и не сильно грязные. А участок этот большой, примерно километров 15, наверное. Может даже 20. Откуда ветер? Вроде еду в лесу. Все, выехал к ЖД. И теперь будет много-много километров вдоль ЖД. А сейчас уже скоро будет сотка. 94 километра. Час, 4 часа 16 минут. Вот тут уже тучи довольно-таки основательные. Поддувает справа. И есть сотка, друзья. 4 часа 30 минут. Едем дальше.
Сзади тучи с дождем идут. Там уже просто ливень идет. И я от них убегаю. Не знаю, успею, нет. Но у меня есть запасной вариант. Если ливень пойдет, то я до ближайшей станции потом буду ждать. Примерно через 1,5-2 часа будет электричка в сторону Кургана. Ну, то есть на ливне точно не поеду. Если ливень пойдет, как бы я и замерзну. Да, и все развезет. Понятно, если немножко капнет, то ладно. Ничего страшного. Но там прям вот до меня уже капли долетают. Все, догнал меня ураган. Просто деревья валят. Хорошо, хоть в спину ветер. Ехать еще далеко. Километров, наверное, 7 до станции. Ледяной дождь. Сразу же остыл. Был бы кайф, если я подъезжал бы к дому. Так бы я бы кайфанул бы, домой зашел бы, помыться и все. А сейчас ждать на станции, да, всему мокрому. Надо еще до нее доехать, конечно. Такое себе. Продолжаю, в общем-то, ехать дальше. Не знаю, зачем. Может, вас садиться на электричку, ждать, вернее. Опять же, ждать. Я весь мокрый. Тут хотя бы я буду работать, и организм не будет остывать. А тут как бы ждать. Такое себе. Единственное, что я в магазин не заехал, это зря. У меня вообще пусто в оба бачках. И где-то километров 10 надо будет ехать до следующего пункта. Там-то по-любому торможу. Здесь просто немножко заблудился и выехал уже на выезд. То есть за меня судьба решила, что я дальше поеду. А дождик капает, и он такое ощущение, что тучка-то вроде как небольшая, циклон. Но просто я еду быстро, и он едет быстро. И мы едем вместе. Он поливает меня. Там уже видно просвет. Но я, так скажем, захватываю весь его полностью. Ломай, как говорится, ломай меня полностью. Но пока что он меня не сломал, этот дождь. Ну, собственно, циклон-то и прошел, солнышко вышло. Ой. Вот тут насос был. Ключевое слово был. Да. Отмываться долго придется. Циклон прошел, солнце вышло и ветер стих. Сразу бы так, со старта. 140 километров. Дышится, конечно, классно после дождика. Прям кайф. Но велик отмывать. Т1 минус мне не нравится, конечно. Итак, финиш, друзья. 6 часов 50 минут. 162 километра получилось. Так, сохраняем. Если, по-моему, там 750 было метров набор высоты. 23,8 средняя скорость. Блин, впечатляет. Учитывая те поля, я думал, конечно, будет медленнее. Это, ну вот, да, набор высоты. Получается 775 метров получился. 132 средний. Хотел ниже. Но это все, опять же, из-за полей, где приходилось крутить. 5000 калорий с лишним. Хорошо, хорошо, друзья. Ну и сейчас все отмывать.
Не знаю, завтра я хотел уже в 2 дня это все делать. И завтра еще ехать на МТБ обратно. И тем самым завершить, так скажем, период вкатки. Вот такой вот у меня апрель был насыщенный. Ну, такие длинные я не катал. Всего одна сотка была, 100 с небольшим было на шоссе. И все. Ну, вот ты такой аккорд хотел поставить, хороший такой, начало мая. Завершить вкатку, а там уже пойдут старты. Ну, сейчас на МТБ не знаю, если буду его отмывать, сейчас уже вечер, 7 часов. Когда спать, завтра снова ехать. Ну и плюс в полях пострадал. Возможно, у меня такая идея возникала на шоссе поехать. То есть такой вот комбо сделать. МТБ шоссе, собственно, и старты будут МТБ и шоссе. Может, в этом есть логика. И завтра катнуть туда-обратно уже на шоссе. Это, естественно, будет побыстрее. Ну а пока палец вверх. И подписочка.